Дорогая бабушка. Красотка наша. Дорогая ты наша вторая мама. Дорогая Екатерина Ивановна. Любимая, ненаглядная. Катюша, милая моя, любимая моя подруга. Дорогая моя сестричка. Дорогая моя любимая мамулечка. Подружка, родная. Дорогая моя милая сестричка. Дорогая наша мама, бабушка. Мамочка, дорогая, любимая. Поздравляем. С твоим 60-летием. И с твоим юбилеем. С юбилеем. 60-летним юбилеем. С наилучшим праздником. Замечательным днем юбилей. Днем рождения. Желаем. Крепкого здоровья. Здоровью. Здоровья. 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 Обязательно здоровья. А также огромного женского счастья. Чаще были обновки в комнатах, вообще в доме во всем. Дети, внуки тебя радовали. Я хотела тебе что-то сказать. Любви, взаимопонимания. Чтобы ты наконец-то отдохнула, съездила на море. Долгих лет жизни, успехов. Оставаться такой же нежной, замечательной. Чтоб ты меня очень любила. Любви. Чтоб ты жила богато. И полюбила, чтобы ты мне давала. И сказать большое спасибо судьбе за то, что ты у меня есть. Знаешь, ну что можно пожелать? Уже все пожелали. Пусть счастье распускается цветущими букетами. Не увядает никогда. Я знаю, что такого нету, но я хочу, чтобы было так всегда. И всего самого наилучшего. В общем, мы тебя любим сильно-сильно. Очень тебя любим. Бабушка, я тебя люблю очень. Говори, говори. Ты супер!